В отношении Донбасса у нас есть две может быть две стратегии. По сути. Мирного развода уже не будет. Никакого мирного развода не будет. О мирном разводе можно было говорить на старте этого всего дела, в начале весны. И я, собственно говоря, об этом писал: что у нас есть два пути. Первый это уйти, уйти цивилизованно по чехословацкому варианту, четко определив для себя, что мы, каким мы хотим видеть Донбасс. И, и это одна стратегия, и эта стратегия отнюдь не предполагает, что мы теряем Донбасс навсегда, потому что э, можно уйти, чтобы потом вернуться, точно так же, как это делал, допустим, Китай, когда терял э, столетия более столетия назад, потерял контроль над Гонконгом, потерял э, контроль там над другими э, частями своей территории, но спустя 150 лет он их вернул, или там когда в 1949 году закончилась гражданская война в Китае и Чай, Чан Канши и часть э, Гаминдана ушла на Тайвань, то э, Джо Уэн Лай, по-моему, премьер э, КНР сказал, что давайте посмотрим на то, что у них получится, возможно, то, что у них получится, даст нам необходимые уроки, которые мы сможем применить здесь, у нас на материке. И, собственно говоря, так и произошло, потому что модели в Гонконге, Тайване оказались более эффективными, чем то, что строила КПК в Китае, и, как следствие, они потом смогли очень быстро эти модели имплемен... Имплем... Имплемен... как бы внедрить на территории континентального Китая и за 30 лет добиться сумасшедших успехов. Так вот с этой мы должны мы должны смотреть на ситуацию всегда в длинной перспективе не в короткой не здесь не сегодня даже не годом не двумя а десятилетними отрезками и с этой точки зрения реализация модели ухода она в принципе выгодна была бы выигрышна тем что она а позволила бы сохранить ресурсы которые бы мы Который мы вынуждены направляем на этот конфликт. Потому что э, любая война требует, а реально там уже идет война, любая война требует ресурсов человеческих, финансовых, э, технологических, э, которые отвлекаются от э, базовых потребностей того или иного общества, который, того или иного государства, которое ведет войну. Соответственно, э, война как дорогостоящий процесс э, всегда ставит вопрос, насколько э, она может быть обеспечена самыми различными ресурсами. И э, любое государство, которое ведет войну, не, не способно обеспечить процесс войны э, ресурсами, сталкивается перед вопросом либо необходимости окончания войны, либо поиска тех ресурсов, которые необходимы для ее продолжения. Они могут быть внешними, либо они могут быть внутренними за счет повышения налогов, за счет э, конфискации чьих-то активов и т.д. и т.п. Поэтому э, вопрос ресурсов является ключевым. И если мы понимаем, что война э, по своей стоимости превосходит нашу ресурсную базу, то мы рано или поздно окажемся перед угрозой поражения. Потому что если мы не, не, если мы не достигаем быстрой победы, то война на истощение э, в условиях, когда на территории Донбасса действуют боевики, поддерживаемые внешними силами России в данном случае, она чревата для нас поражением в условиях, когда наша экономика дисбалансирована и э, государственные институты фактически не работают так, как нужно и, и мы фактически столкнулись с угрозой агрессии вне, не, не с угрозой, а с реальной агрессией внешнего актора очень мощного, от которого к тому же зависим экономически, поэтому уход в этой ситуации может быть оптимальной стратегией. И при этом мы должны понимать, что России Донбасс не нужен. России необходима вся Украина. И когда мы перекладываем риски по удержанию Донбасса на Россию, то тем самым мы разрушаем логику стратегической игры России. Поскольку мы знаем, что ситуация с Крымом показала, что Россия даже по Крыму не была готова к тому, чтобы очень быстро его взять и решить те риски, которые, проблемы, которые возникали в связи с аннексией Крыма. И э, с Донбассом эти риски еще больше, потому что в отличие от Крыма там более дисбалансированная экономика, там огромная социальная нагрузка, там э, огромные неэффективные кластеры экономики существуют, и 7 миллионов ⁇ это не 2 миллиона, которые живут в Крыму. В Крыму. Поэтому мы видим по действиям России, что Россия не хочет аннексировать Донбасс, потому что она прекрасно осознает все эти риски. И она хотела бы переложить эти риски на Украину, для того, чтобы, истощая Украину в этой борьбе, добиваться для себя геостратегического положения лучшего, чем было у нее, у нее до этого. Вот суть игры России. России необходима Украина как? как стратегическая подушка в ее противодействии с Западом, как экономический ресурс для ее модернизации и прежде всего модернизации ее военно-промышленного комплекса, и как демографический донор в условиях, когда Россия имеет негативные демографические тенденции, которые зафиксированы статистикой и которые носят угрожающий характер для России. Поэтому... Действия России целиком логичны, целиком понятны. Она решает свои проблемы за счет Украины. И если мы понимаем эту стратегию России, то, следовательно, мы должны ее разрушить таким образом, чтобы уменьшить свои издержки, а в, а в, в лучшем случае э, издержки превратить в положительные факторы, которые позволят нам осуществить собственную модернизацию и достичь тех целей, которые, о которых я говорил э, выше. Этот подход ухода, он требует высочайшего, высочайшего уровня игры от политических лидеров, потому что о, такой лидер, а, должен убедить общество в том, что это целесообразный шаг, б, он должен быть стратегически, он, он должен просит, просчитать стратегию выхода из Донбасса таким образом, чтобы э, вот этот пояс нестабильности, который образовался там, он не начал распространяться на близлежащие территории. То есть, если мы уходим, то мы должны гарантированно обеспечить контроль над периферией закрыть границы все которые появляются и с Донбассом, и с россией и с Беларусью, и так далее обеспечить mm -hmm. юридические основания то есть каким образом мы зафиксируем этот разрыв мы мы относимся к Донбассу как к независимому государству или, Донбасс, или относимся как к непризнанной территории которая э, зависимо продолжает формально оставаться в нашей территории э, в связке с как бы с, с украиной второй э, второй вариант лучше для нас поскольку мы тем самым сохраняем влияние на процессы на Донбассе. Он продолжает быть зависимым от нас юридически. Он не может быть субъектом самостоятельным, который ведет самостоятельную экономическую внешнюю политику и так далее. И как следствие, мы имеем огромные рычаги принуждения донбасской элиты, которая там есть старая, либо появится новая и соответственно мы можем влиять на политику внутри донбасса даже уйдя оттуда да плюс э, мы можем э, там опереться на многочисленную пятую колонну с нашей стороны то есть мы можем ввести в отношении донбасса политику войны разрушая существующий социальный уклад там для того чтобы создать перспективе новой либо же э, мы фиксируем э, фиксируемся на том чтобы там появилась некая квазистабильность которая позволяет нам получать э, ресурсы Донбасса, ну, например взаимодействие там с металлургическими заводами, которые имеются, позволит получать украины прибыль путем ее легализации через территорию Украины, как это, это как это происходит, например, в случае с ПМР, которая зависима от Молдовы, потому что может работать через территорию Молдовы только с внешними с внешними рынками. То есть есть масса есть масса вариантов, которые необходимо просчитывать, но все эти варианты они позволяет нам э, воспользоваться коридором возможностей, которые, э, которые открываются в, в каждом конкретном случае. И только если мы абсолютно ничего не просчитываем и просто тупо уходим из этого Донбасса и э, просто для того, чтобы, потому что мы по-другому не можем, да, то тогда, конечно, у нас появляются дополнительные риски, поскольку, естественно, если мы не готовы к тому, что э, боевики ринутся через границы Днепропетровской, Харьковской там, и прочих областей, э, этот пояс нестабильности будет распространяться дальше на материковую Украину и так далее. Естественно, мы, естественно, в этом случае Российская Федерация получит новые рычаги влияния на Одессу, на Харьков, Херсон там, и так далее. То есть это все взаимозависимые вещи, и вопрос заключается в наличии политической воли, в наличии понимания стратегии и в наличии ресурсов, которые необходимы для реализации этой стратегии. Это вариант А в отношении Донбасса. Вариант Б, то есть сражаться за Донбасс этот вариант тоже имеет свои преимущества и недостатки. Потому что если мы, если мы собираемся сражаться за Донбасс, то мы должны понимать, что война требует принципиально иных подходов, чем мирное время. И там работают принципиально иные м, законы. То, что сейчас, допустим, то, чем сейчас занимаются украинские силовики на востоке Украины, это не война. То есть они даже назвали это там антитеррористической операцией, которая, в принципе, имеет точную формулировку, что это такое и так далее. Но это уже не антитеррористическая операция. Антитеррористическая операция – это действие против ограниченного количества людей на, ограниченного количества, на ограниченной площади, на ограниченной территории, на протяжении ограниченного количества промежутка времени, установленного законодательно. Мы уже там три месяца, по сути, топчем, ну не три месяца, больше двух с половиной месяцев топчемся, но при этом конца и края, конца и края как бы этому не видно, да? При этом все больше и больше количество силовиков туда вовлекается, все больше и больше количество гражданских туда вовлекается, количество беженцев исчисляется уже десятками тысяч, внешнее присутствие уже четко обозначено там, переправляются через границу, которая не существует с Россией, боевики, оружие там и так далее, деньги. И все это говорит о том, что там идет война, которая набирает обороты, поскольку в нее вовлекается все большее количество людей, и относиться к ней нужно как к войне. Так вот, в случае, если мы там ведем войну, то война предполагает наличие единого центра принятия решений, который позволяет быстро принимать правильные решения, которые приводят к правильным действиям. Если такого центра нет, то война проигрывается. И даже до последнего времени там АТО и антитеррористический центр, который там при нем существует не действовали как единое целое, поскольку не было координации между силовиками самыми разнообразными. Э -э, а это влекло за собой чудовищные ошибки, а это влекло за собой чудовищные жертвы там, и, так далее, и так далее. То есть война требует э -э, центра принятия решений. И новый президент должен эту проблему решить. Потому что если он эту проблему не решит, то он потеряет власть. Поскольку э -э, Порошенко пришел в условиях, когда которых не было у его предшественников. Он пришел в условиях войны, и в отличие от, от э, его предшественников, у его оппонентов есть в руках реальное оружие и реальные танки. И это меняет, в принципе, весь контекст политической игры в Украине. Поэтому э, ведение войны требует маневра. Тот, кто маневрирует, тот выигрывает. Тот, кто не маневрирует, тот проигрывает. Сейчас мы не маневрируем фактически. Мы стоим в, там на каких-то блокпостах. Мы окружили, блокировали якобы какие-то там группировки боевиков, которые на самом деле свободно ходят, где хотят, когда хотят, имеют э, своих лазутчиков э, среди наших силовиков. Этим благополучно пользуются, пользуются поддержкой разведки России и т.д. и т.п. Поэтому. Для того, чтобы мы выиграли войну на Донбассе, мы должны иметь центр принятия, единый центр принятия решений. Мы должны маневрировать и мы должны быть готовы применять оружие. То есть не быть готовы, мы должны применять оружие и насилие как главный инструмент, который есть у государства, у любого государства. И в этом случае наша стратегия относительно Донбасса должна быть, на мой взгляд, таковой. Если мы для себя решили, что мы воюем, то мы э, должны рассматривать Донбасс как территорию, которая, э, на которой будет формироваться новое государство Украины, новая третья республика, как я ее называю, которая будет принципиально иной от э, существующей. То есть Донбасс в, услов, в этих условиях превращается в полигон для э, переформатирование государства в самых разнообразных э, аспектах. Прежде всего, на Донбассе должна пройти обкатка переформатирования силового блока, потому что он оказывается, он, он, функционально должен там трансформироваться таким образом, чтобы быть способным выполнять свои функции. Если он дальше не выполняет свои функции, то это государство разваливается, исчезает. Поэтому Порошенко или лю, любой другой президент, который будет после него, если Порошенко не удержится у власти, а я ставлю на это процентов 80. Так вот, Порошенко должен, используя войну на Донбассе, провести эффективные реформы в силовых ведомствах. Вычистить его от всей, от всей этой гнили, от всех этих подлюк коррупционеров, которые там сидят. Для того, чтобы армия, СБУ, милиция, Нацгвардия решали поставленные задачи. Быстро, эффективно решали поставленные задачи. Целая плеяда командиров, которые прошли через боевые действия на Донбассе, они могут стать костяком, опорным костяком, на который сможет дальше опираться президент, глава государства, для реализации реформ на территории всей Украины. То есть, обкатав их там, он дальше может эту модель запускать на территории Украины без опасения, что она не сработает. Понимаете? И тем самым Минус Донбасса, который мы имеем в текущей ситуации, превращается в плюс. Потому что да, с кровью, да, с жертвами, да, с огромными затратами. Но мы, мы получаем опыт и модель, которая работает. Это самое главное в этих условиях. Потому что действующая модель, она дает стране шанс на выживание и на перспективу. Вот, это, вот в этом случае, если Украина сражается за Донбасс, в этом ключевая функция Донбасса. Не в том, чтобы удержать эти активы, устаревшие, которые там есть, не в том, чтобы удержать э, население, которое там есть. Население будет относиться, население Донбасса будет относиться к Украине плохо. Это необходимо осознавать. Когда там говорят о том, что там огромное количество патриотов, оно может быть и большое, но мы прекрасно осознаем, что в целом население Донбасса относится негативно к Украине. И оно будет относиться негативно к Украине, независимо от того, уйдем мы с Донбасса, вернемся на Донбасс, будем боевать на Донбассе. Поэтому для нас задача заключается в том, если мы берем в качестве базовой второй вариант стратегический то есть завоевание и удержание Донбасса, для нас ключевым является то, чтобы а, сначала население Донбасса боялось власть и не оказывало поддержки силовикам. А потом, когда власть укрепится на Донбассе, то создавать э, через инструменты пропаганды и через государственные органы власти, создавать лоя... э, пояс лоялистов э, социальные группы лоялистов, через которых ситуация будет полностью взята под контроль, и как следствие донбасс будет полноценной частью украины и ни у кого не будет возникать вопрос по поводу того где он должен быть если вы были в курдистане в турецкой части э, курдистана то вы легко увидите эту модель как она реализуется на практике потому что в курдистане есть блокпосты э, есть жандармерия есть военные я просто ездил автостопом объездил э, значительную часть курдистана в 2008 году и там реально ведется партизанская война против центральной власти. Но никто не может поставить под сомнение, что Анкара не контролирует ситуацию в Курдистане. Она ее контролирует, несмотря на то, что там партизанская война ведется десятилетиями. Поэтому, завоевав и укрепившись на Донбассе, Киев, он не, возможно, не снимет с повестки дня проблему войны, в частности партизанской. Но он снимет дня проблему потери суверенитета и не и потерю независимости, которые которыми сегодня черевата дальнейшая дестабилизация Донбасса.